Глава Чечни Рамзан Кадыров не проводил совещания уже в течение 50 дней, свидетельствует анализ авторов телеграм-канала Агентства новости. Столь длительной паузы в графике Кадырова не было даже в начале года, когда после январских праздников глава республики ушел в отпуск. Изменения в графике произошли на фоне слухов о серьезной болезни чеченского лидера, которые он даже лично прокомментировал. Так, в телеграм-канале Кадырова было опубликовано видео. На записи присутствует сам лидер Чечни, однако текст читает закадровый голос, который ему не принадлежит. На записи информация о болезни лидера Чечни называется сплетнями. В последний раз Кадыров провел совещание 8 апреля, свидетельствует публикация в его телеграм-канале. Тогда глава Чечни встретился с представителями силовых ведомств и обсудил нападение на пост ДПС в Очхой-Мартане. Исчезновение из графика Кадырова именно совещаний представляет интерес, поскольку они, в отличие от многих других мероприятий, требуют более долгого присутствия и выступлений. Вместо совещаний в апреле Кадыров встречался с замглавы МЧС Романом Курыниным и позже с главой этого ведомства Александром Куренковым. В мае Кадыров ездил в Москву, где появился в том числе в переговорах с президентом Венесуэлы Николасом Мадуро и разговаривал с Путиным. Новая газета Европы писала, что Кадырову в 2019 году поставили диагноз некроз поджелудочной железы. К концу прошлого года, как утверждало издание, его состояние стабилизировалось. Предполагается, что из-за болезни Кадырова в республике стали активно готовиться к смене власти.